Вы на что жалуетесь? На кашель. Причем здесь кашель? Я кашлем не занимаюсь. Так и я уже не кашлю. Витя, вы ко мне-то зачем пришли? За справкой. С кашлем вам нужно к терапевту. Слушайте, так я к нему и шел. Только у вас, его терапевта у этого, все время очередь огромная, как к святым мощам. Как будто его всего на 3 дня привезли, и все хотят к нему приложиться. Одни старушки в очереди там. Занимали, небось, молодыми еще. Ну и все, я, значит, сижу первый день, кашляю возле кабинета терапевта. Второй день сижу, кашляю возле кабинета терапевта. На 3-й день сижу, что-то вроде полегче стало. На 4-й чувствую, все, нету кашля. Вот, и я решил, если кашля нет, какая разница, к какому врачу идти без кашля? А идти надо, иначе получится, что я просто так 4 дня на работу не ходил.